Сегодня у самых ярких и активных представителей студенчества Брестского государственного университета имени Пушкина день особенный. Конспекты и лекции пока подождут. На главной сцене вуза в 15-й раз прошел конкурс «Студент года 2014». Лучшие представители факультетов университета, а их, к слову, 10, предстали перед компетентным жюри, которому и предстояло определить лучших. Это самый престижный конкурс в нашем университете. И участие в этом конкурсе позволяет нашим студентам, которых мы считаем самыми лучшими, самыми талантливыми, раскрыть себя, показать свое творчество, показать свой талант, поверить действительно в себя. Ведь тот, кто верит в себя, добивается успеха. Визитная карточка, конкурс музыкальных номеров и инновационных проектов. И это не полный список испытаний, которые необходимо было пройти участникам. Организаторы подобрали состязания таким образом, чтобы каждый смог проявить себя. К отбору юноши и девушки готовились основательно. Как-никак, за спиной честь факультета. Ну, сама презентация у меня, по-моему, она, ну, как бы, главное это донести свои достижения, поэтому у меня в этом году был вот очень продуктивный такой год, полон всяких конкурсов, поэтому мне действительно есть что показать. И у меня будет что-то такое сказочное, потому что для меня действительно все эти конкурсы были как будто сказка, такое перевоплощение обычной студентки в королеву. Подготовка к конкурсу была очень насыщенной, очень часто все менялось, все переделывали, все передумывали. Потому что не придумаешь, кажется, все очень банально и обыденно. Готовы, настроение хорошее, надеемся на победу. Студент – это не звание, не положение, это состояние души, уверены участники 15-го юбилейного конкурса «Студент года 2014». И от того, как пройдут эти 4 или 5 лет учебы, зависит, какие воспоминания будут греть душу через десятилетия. Несмотря на то, что сегодня на сцене эти 10 юношей и девушек-конкурсанты, в жизни они – хорошие друзья, которых объединяет стремление сделать учебу более разноплановой, а обыденную жизнь – яркой и интересной.